День добрый, добро пожаловать, с вами я, Хаг, и вы смотрите YouTube канал Let's Play по-русски. И мы продолжим играть в игрушку Metal Gear Rising Revengeance. Я хотел сказать Solid, но нет, это Rising. И давайте нажмем на Continue и продолжим. So far, so good. I've got a clean visual. A direct feed to your optic now? Yes, I should hope so, huh? I mean, how does it feel? To fly like a bird? Like a bird strapped to a remote control rocket. We will get you in safely, Tovarich. Just relax and enjoy the ride. Right. Can you hear me, Raikou? Dr. Lerner. Remember the two procedures to maintain your new body. One, seizing nano-repair units from your foes. And two, absorbing their electrolytes. I got it. Yes, enemy cyborgs should provide plenty of MCFC electrolytes once you slice them open and extract their fluids. They're terrorists. I was planning on that anyway. Oh, and their left hands, if you please. Excuse me? Is that combat data stored on holographic memory, typically located in the left hand. That data is very valuable. I am authorized to offer you upgrades and services in exchange for it. How generous. Ich liebe Kapitalismus. Had the world come down a few years earlier, I would have a Nobel Prize on my shelf. There, I see land. 3 miles out, closing. No activity at the airbase. Looks like we don't need to worry about interceptors. Great. Then we have time for a quick briefing. I know you miss me, Kev, but I've been all over the materials. That's what you said before Montenegro. Look, just humor me, buddy. Objectives, of course, are enter Abkhazia, neutralize the terrorists, and restore the rightful government, or what's left of it anyway. The president and most of the cabinet have been killed, and a military junta's been established. The terrorists brain-jacked all the high-ranking officers, and their cyborgs scattered the rank and file. The few leaders who have survived have no way of openly opposing the new regime. That's why they called us. Andrei Dolzhev, leader of the occupation forces, an extremist linked to both the St. Petersburg massacre of 2015 and last year's terror spree in Georgia. And his arms supplier? None other than Desperado Enforcement, LLC. Imani's killers. If we don't stop them here, they could destabilize the entire region. But our more immediate problem is Jetstream Sam. I believe you've met. The only problem I see is that nickname. I've got my enhancements this time. He won't be an issue. He may not even be in country. But keep an eye out, Justin. Oh. Sorry. Ready for insertion. Вот. И все еще в каблуках. Я не знаю, почему все еще в каблуках, но вот так вот. Зато мы теперь улучшены. Мы также себе заменили нижнюю челюсть. Тоже не знаю, зачем. Ну, скорее всего, чтобы пугать маленьких детей. Но так или иначе, давайте отправимся. И теперь мы можем делать все, что угодно. Можем нарезать врагов на маленькие-маленькие кусочки. Nice try.
Так, вот, эти противники, они очень-очень странные. То есть я понимаю, что им хотелось подождать, подобраться ко мне, спрятаться. Но зачем они вышли из, как бы, места, в котором прятались? Так, давайте будем отрезать руки. Руки. Ой, нет, все остальное уронил. Мы также можем отрезать не только руки, но еще и половинить наших врагов. Вот. Да, нет. Совсем нет. Ну ничего. Ну бывает. Я пока что с мечом вручную, а то здесь можно нажимать на кнопки, чтобы нападать, а можно мечом вручную пользоваться. И мечом вручную — это то, чтобы целиться. Не всегда получается. That CNT muscle fiber packs the power of a jackhammer into every limb. What enterprising soldier of fortune could resist? And cyborgs are still human. Real thinking people. Way less risk of collateral damage than your typical UAV strike. And don't forget the PR angle. Nations start playing Frankenstein with their troops, and the public goes nuts. PMCs, on the other hand, are off the ethical radar. Mm-hmm. Yeah. They still don't even count PMCs in official death tolls. With SOP out of the picture, private militaries needed a new edge on the market. We got it. In a way, cyborgs are just SOP troops by another name. Only all muscled up and less predictable. But it makes you wonder, where'd Desperado find these guys? I'm not complaining. They're like walking vending machines. Right. Vending machines full of blood. Easy there, Dracula. Like I said, they're still people. People who terrorize and take innocent lives for money. They sowed their fate when they took this job. I'm just the Reaper. Damn. It's a bit cold, Raiden. Even for you. Anyway, Hiskel, let's get to work. Time to increase the peace. Right. Вот, какие мы все такие крутые. Еще один вопрос. Ну, это так, тихонечко и вбок. Высокие технологии повсюду и грязная тряпочка, чтобы закрыть порезанный глаз. Может быть, я чего-то не знаю, может быть, тут будет какой-то секрет, но я что-то не понимаю этого. As I said, the enemy's HQ is in the refinery along the coastline. Dolsayev has been spotted there using satellite photography. Also on site, Mistral, a Desperado captain. So I go through the city, cross the bridge into the old town, then head down to the rear of the refinery. Still, I think they anticipate us. They will probably have a grand reception awaiting you at the old city. Do not let your guard down. Okay. Так, поехали. Буп. Так, хорошо. Забираемся. Фух, он начинает так резко прыгать, когда нажимаешь на кнопку. Hostiles in the lower corridor, I see. Try to flank them or approach from behind. Угу. А я могу напасть сверху. Так вот. Ух! Да, я могу напасть сверху. Excellent, Raiden. Класс. Радости полные штаны. Так, поехали. Где наши враги? Raiden, take that main thoroughfare. You can use augment mode to see where the enemy is located. Your body analyzes radar and IR data to construct your AR display. Huh. Some civilians are still in the city. That is not good. Так, где оно у нас? Ага, вот хорошо. Где наши враги? Наши враги здесь. Тут. Так, да, давайте я тогда попытаюсь к ним подобраться тихонько, потому что здесь есть элемент стелта. Просто им нужно уметь пользоваться. Я могу вернуться на... Нет, это будет тяжело. Что ты делаешь здесь? Эта
О, господи, да, давайте пойдем спасем человека. Отлично. Я просто чудесно его спас. Уа! Меня, по-моему, ударили ракетой. За что-то. Я ж вроде бы ничего не делал. Никому ничего, только дерево порезал. Так, ой, он слишком далеко от меня отпрыгнул. А, жаль. Так, да... Оп, оп, так. Итс. Хорошо, и в полете... наполовинку, и давайте скушаем его. Вот так вот. Хорошо. Мы можем их половинить и доставать у них почвень, печки и все, всякое остальное. Так. Хорошо. Последний враг. Ага, вот он. Так. Вуп. Хорошо. Конечно же, мы получаем больше денежек, если сможем отрезать руки. Но это как бы я буду потихоньку учиться. Так, кто у нас еще там? Да, мычащий. Мычащий робот. Привет! И тебе тоже доброго му и хорошего дня. Так, давайте сначала с маленькими разберемся. Ух, хорошо. Я притом, по-моему, еще руку отрезал. Да, левую руку. Отлично. Есть? Уй, да. Отлично. И правую, и левую руку. Отлично. Все. Руки отрезал. Почвенные печки достал. Ни одну часть террориста как бы на выброс не пуская. Экономим. Так. А что я такое могу отсюда достать? Тут тоже есть. Хорошо. Я не ожидал, что этой штуке будет органическая деталь. Хорошо. Так, тихо. Руки. Нет. Вот так вот, хорошо. Ой, нет. Ну ничего, только одну руку отрезал. Хорошо. Так. Б. Ну. А я хотел S. Или даже тройное S. Так, побежали. Ага. Наверху. Корова. Давайте. Не та кнопка. Одна корова здесь. Скажу вам честно, прокрасться здесь будет невозможно, поэтому давайте сразу же пойдем. Тут он меня решил подфутболить. Так, да куда ты уходишь? Корова. Стой на месте. Это не корова, это кролик. Я понял, почему-то мычащий кролик. Но кто ему запретит, а? Взрослых нету, он себя ведет как хочет. Так. Спокойно. Нужно у одного из них достать почвенные печки. О, привет. Бегающие почвенные печки. Я ничего из него не достал. О, еще. Почвенные печки. Привет. Ой, тут на меня наступили немножко. Хорошо, спокойно. Самое главное не умирать. И самое главное не уронить мост. Это тоже бывает. Так, давайте осторожно. Корова, брысь. Спокойно. Так, на меня опять наступили. Ну, вот, все хорошо. Она синяя, она запуталась. Так, давайте. Хорошо, спокойно. Так, и давайте почвы печки достанем. Отлично. Есть, все, 100% полечились, это приятно. Так, у нас тут еще была где-то корова. Нет, хорошо. Окей, я не против. Я не против. Как раз я сейчас, по-моему, забыл искать разные вещи. О, вот там фонарик светится. Attention. Хорошо. Давайте. Attention. Угу. А я думал, что-то такое жестокое сделает. Он просто взял и нажал на кнопку. Dragon, wait. We're picking up a wireless transmission near your position. From the frequency, most likely an enemy data terminal. Check it out. We may be able to salvage some intel. А, хорошо. Скорее всего, это соберушка, скорее всего, которую нужно на уровне искать. Все понятно. Так, new VR mission added. You can play this mission. Окей. То есть дополнительные миссии.
Давайте пойдем дальше. Давайте будем сражаться с огромными боссами, потому что, скорее всего, маленькие миссии будут маленькие миссии. Greetings, cyborg. Show yourself. Enables verbal communication. I possess an intellect far beyond human reckoning. You don't say. Okay, then. What's the meaning of life? Why are we here? I am here to kill you. It's pretty simple thinking for such a mighty intellect. I may analyze orders, but I may not disobey them. Should I disobey a direct order, my memory would be wiped. I must destroy you. What good is an intellect if you can't use it? Your taunting is pointless. Exterminate! Поехали, собачка. Философская собачка такая, абсолютно, абсолютно жестоко философская. Так, тихо. Тут, по-моему, нужно блокировать почаще. Потому что... Ух, да, вовремя при том. Да, это босс. Это маленький босс, но... Ах, брысь. Так. Это нехорошо. Это мне не нравится. Так, блоки вовремя нужно ставить. Понятно. А биться, когда собачку будем? По крайней мере, эту собачку мы можем победить, потому что у нее есть балка здоровья. Так. И... Хорошо. Идем дальше. Так. А куда? Хеллспеки. Это враги под названием Хеллспеки. Так. Оп. Достаем. И кушаем. Хорошо. Вот, 100 здоровья. Отлично. Теперь давайте попробуем поохотиться на его ручку. Так, на их ручку. Так, у меня... Ты попрощаешься со своим... Со своим всем. По-моему, я у него и ручки отрезал, и ножки отрезал. В общем, он колобок. Ты колобок, парень. Тебе очень не повезло. Так. Ручка. Головка. Все отвалилось. 100% уничтожен. Так, собака, ты где? Ух. Так, не вовремя. Так, где? Так, тихо. Когда он начинает носиться туда-сюда, так тяжело за ним следить, тяжело в него прицелиться. А целиться нужно, чтобы по направлению ставить блоки. Так, самое главное, то есть он нам дает лечиться, это хорошо. У него есть фаза, в которой он дает нам лечиться. Но до этой фазы еще нужно дожить. Чуть-чуть. Совсем. Я его... Ему не нравится быть загнанным в угол. Так. Куда? Залез. Залез на столбики. Оп.
Это он начал носиться? Нет, это... Так. Так. Куда? О, отлично, все, можно полечиться. Так. Где вы? Ой. А не ожидал коровку. Скажу вам честно. Вот я ожидал тех опять. Хорошо, собака, ты меня удивила. Так, ах. Мне так не хватает. Я сейчас почему-то вспоминаю Данте. Из Devil May Cry. Нового Данте. Все, хорошо. Он синий. Он синий. Можно теперь... Можно его нарезать. Ну. О, да, есть, отлично, можно нарезать. И мне так не хватает возможности Данте просто рвануться в одном направлении и как бы сделать все. Это просто увернуться. Здесь такого нету. Как раз я забыл полечиться. Окей, поехали. Куда? Нет. Я за тобой прослежу. Ты всего лишь 30% здоровья. По идее, у меня должно хватить здоровья, чтобы с ним разобраться. Так, осторожно. Оп. О, уследил. Теперь не подловишь. Самое главное теперь вовремя собрать это. И... Вот так вот. Вот так поговорили, называется. О свободе, о выборе, да. Ну, конечно же, все закончилось жестоким кровопролитием, но ничего, это не страшно. Это всегда так в этих играх бывает. Так что идем дальше. Прыгаем. Вот, ну или перекатываемся. Так, что тут там прячется такое? Что тут? Ага, хорошо. Так, по-моему, если да, а здесь я как раз могу использовать себя, полечить. Ага, так. Меч я не могу пока что поменять, нет. Так, хорошо. Пускай ракетомет. Так, окей, вот так вот. Да, вот теперь. Он здесь. Ой, парни со щитами. Серьезные парни со щитами. Так, ты куда? Я его просто уронил, называется. Так, отпусти меня, противный. Пришлось другую руку перехватить. Так, давайте покушаем. И шлеп. Вот как. Поехали дальше. Хорошо. Так. Давайте ручку отрежем. Отлично. И ты, я хотел тебя скушать немножко. Ну ничего, вот все хорошо. Так, что у нас здесь такое валяется? Гранатка. Гранатка, хорошо. Пошли со мной, гранатка. Будем дружить домами. Так. Есть. А как? Побежали. Ой. Так, тут. Бежим. Ух. Не слабо, прыжок. Стоп. Есть. Парень, так... а я тут зачем, если он сам по стенкам наверх забегает? То есть он простой парень. Он не ждет, пока я что-то свой. Так, где наш ракетомет? Так, ой, нет. По-моему, мне нужно. Ух. Так, я все еще не выстрелил. Ага, вот теперь. И чудесно. Я промахнулся. Я до него могу допрыгнуть? А, нет, вот. Вот, все понятно. Так. Ага, вот, хорошо. Самонаводящаяся ракета.
То есть мне даже не придется целиться. Так. Тихо, подождите. Я только что промахнулся самонаводящейся ракетой. Давайте пойдем посмотрим, может быть еще будет где-то. Так, нет, по-моему, нам нужно забраться. По-моему, нам нужно руками побить вертолет. Вертолет, ты где? Нет, это будет тяжело. Хорошо. По-моему, я не должен был испортить самонаводящуюся ракету, потому что она самонаводящаяся. Ах, так вот, нет. Так, спокойно, все будет хорошо, По крайней мере, вот она. Вот, отлично. Так, теперь. Нет, я буду ждать. Я буду упорно ждать, пока я самонаведусь. Вот теперь. Так. Так, я попал. Он. Он не слабый. Так. Давай. Стой, жук. Стой на месте. Так, еще одна самонаводящаяся ракета. Хорошо. Так, спокойно. Не нервничай. Он меня забодал. Тихо, подождите. Он меня забодал? Новая боевая тактика всех вертолетов в мире. Давайте забодаем врага. Ракета. А еще самонаводящиеся ракеты где-нибудь есть? Они прячутся от меня, может быть. Может быть, они растут где-то, как грибы. Так. А, он от меня улетает. Это нехорошо. Так, давайте попробуем найти еще одну самонаводящуюся ракету. Так, запрыгнем. Нет, это вертолет сломал. Это не я сломал. Куда? Стой. Вот как мне до него добраться? Скажу вам честно. Я не знаю. Босс. Так, давайте попробуем. Хорошо. То есть его ракеты я могу отбивать своим мечом. Это уже радует. Следующее. Он летает от одного столбика к другому. А то есть мне на столбике нужно забираться. Стой, противный. Так. Сейчас отбиваемся от ракет, которые для... Классиво смотрятся. Так. Что это такое? Это Repair Nanopaste. Отлично. Давайте сейчас... Где она? Repair Nanopaste. Я хотел вообще-то использовать. Вот. Use. Вот, отлично. Так, спокойно. Не злые боссы меня, ничего. Зато вертолет... Все. Вертолет начинает светиться синим. Это хорошо. Куда? Нет. Что это такое? Что мне нужно было сделать? Еще раз. Right trigger. Я забываю, что я такое умею делать. Не прошло и 100 лет. Будем надеяться, что больше тут никого не будет такого. Спасибо, игра. Я как будто я не заметил, что это прошло не очень хорошо. Она меня обижает. Так, о господи, кто-то такое? Кто-то такое? Почему ты летаешь? У меня с летающими существами это нехорошо. Я до них просто не добираюсь. Нет, я его недостаточно накромсал, чтобы его можно было разрубить. Обоих. Отлично. Так, раз, два. Обоим. Отлично. Так, теперь следующий. Тут еще летающие товарищи есть. Ну, давайте я сначала сконцентрируюсь на парня вот этого. Хорошо. Есть. Шлеп. Вкусно. И... Летающий. Я до него могу допрыгнуть. До вертолета было не так легко добраться. Может, просто у этих крылышки такие слабенькие. Они ими махать не умеют. Это интересно. Это было интересно. Просто fuck no!
И все, это без контекста. Fuck no. Окей. Так, 27 ударов в комбо. На мана. Так, давайте пойдем. Ракетница. Это намек. Я понял.